Всем привет из Филиппин, из страны, полностью состоящей из островов. Путешественников со всего мира привлекает потрясающая природа Филиппин. Тут прекрасные пляжи, захватывающие дух любого ныряльщика коралловые рифы, покоряющие воображение горы и величественные водопады. Туристы приезжают на Филиппины, чтобы воочию посмотреть на великолепную природу страны. А большинство пляжей и водопадов являются туристическими направлениями и уже давно обросли туристической инфраструктурой. Но некоторые места так и остались нетронуты туристами, а путь к таким местам знают лишь немногие местные жители. Какое-то время назад я записывал видео о том, как я исследовал один из самых знаменитых водопадов близ города Думагети – огромный и величественный водопад Касарора. Путь к нему – одно из туристических направлений. У спуска к водопаду построили кафе, там же дежурят гиды, готовые сопроводить вас к водопаду, а сам спуск вымощен ступеньками из цемента. Мало кто знает, но недалеко от водопада Касарора есть еще один водопад, мало чем отличающийся от него по величественности, и к которому не проложены туристические тропы. По странному стечению обстоятельств он даже называется точно так же – оригинальный Касарора или старый Касарора. Знакомая девушка согласилась показать мне дорогу и сопроводить туда. Она встретила меня в городе и на своем мотобайке отвезла в горы, прямо к началу спуска до этого водопада. Путь начинается в горах городка Валенсия, прямо во дворе чьего-то дома. Именно поэтому он абсолютно непримечательный и знают о нем в основном только местные люди. You always bring people here? Not bring people. I brought some people here, but usually I come here by myself. Look, berries. Where? After you. Without the snake will bite you first. And you will suck the poison? No. But I will. I'll ask Kuya to suck the poison. Are you okay with that? Yes, sure. He looks so pretty. Why it's called Old Kасarora? I don't know. They call it the original Kасaroro. So before it was only one? Yeah. Before they discovered that other one. Oh, it was like recently? Not recently, but long time ago. And it was tourist place, the first one? This one? Yeah. This is not listed as their tourist spot. This one we go in now not listed in the tourist spots? No. They didn't put it as their tourist. Because it's dangerous or what? No, like it's not registered. That's why they don't require a guide here. Someone died there. Yeah, I know. How did you know? I heard the story. It was a few years ago. Yeah. Дорога до водопада заняла у нас примерно 30 минут. Для начала пришлось преодолеть спуск в джунгли по условным ступенькам до реки. Ступеньки сделаны из мешков из-под риса, набитых землей. Моя новая знакомая рассказала, что дорогу на этот водопад закрыли для туристов, потому что какое-то время назад на ней произошел несчастный случай, и кто-то погиб. По пути нам встретилось несколько развилок, но моя сопровождающая прекрасно знала дорогу, она была тут далеко не впервые. Несмотря на то, что я живу на Филиппинах уже 5 лет, на меня все еще, как и в первый раз, походы в горы производят сильное впечатление. Природа Филиппин воистину прекрасна. Beautiful. It is the way? Yes. Yes. Okay, fine.
Allah. Allah. Stop. Oh, shit. Nice. Okay, go. You can work as a tourist guide. Right. I'm gonna work as a tourist guide soon. Really? I'm just joking. Добравшись до реки, нам предстояло какое-то время идти вверх по течению через ущелье, иногда преодолевая реку по шатким бамбуковым мостикам, чтобы не уйти с тропы. А могучие джунгли вокруг напоминали нам о том, насколько ничтожен человек по сравнению с природой. Моя очередь. Upstairs. Через какое-то время мы вышли к водопаду. Оригинальный водопад Касарора спрятан в темной расщелине, а сквозь толстый полог джунглей к нему сверху проникает совсем мало солнечного света. Почему водопад называется оригинальный Касарора в то время, как совсем рядом находится другой водопад с точно таким же названием? Ну, согласно легенде, тот, кому поручили давать название водопадам, напился пива и перепутал их. Так и получилось, что один называется Касарора, а второй – оригинальный Касарора. Тут я искупался в почти ледяной воде. А еще мы исследовали пещеру, которая находится тут же у основания водопада. Лягушечки прыгают. Ой, ёбаный в рот, там змея огромная. Ну нахер. Там змея огромная, ну нахер. Я не шутил, там и вправду была не маленьких размеров змея, поэтому я быстро ретировался из пещеры. Жаль, отсутствие какого-либо света в пещере не позволило запечатлеть змею на камеру. Однако уже через несколько дней я снова вернулся в эту пещеру уже с фонариком. Но змеюки папы не было дома, а проход охраняла только змеюка сын. Величественность водопада и шум падающей воды умиротворяли сознание и дарили покой. Но нужно было потихоньку возвращаться. Обратно идти мы не спешили, и по пути не упускали возможность исследовать другие тропы и закутки этой горной реки. Уж очень не хотелось расставаться с волшебной природой этих мест. Занимательным мне показался тот факт, что в горной реке мне удалось запечатлеть на камеру рыбок в естественных условиях, в которых мы обычно привыкли видеть в зоомагазинах и аквариумах. Это гуппи, малинезии и кто-то из семейства цихлид. Поправьте в комментариях, если напутал с названием. Дойдя до так называемых ступенек, нам предстоял нелегкий подъем по ним до того самого дома, откуда начался наш путь. Подъем это, конечно, совсем другая история, нежели спуск, так что мы изрядно вспотели, прежде чем добрались до верха. Мы не стали ограничиваться одним лишь водопадом и решили также посетить горячие источники, что находились в горах города Дауин, примерно в 30 минутах езды от Думагеты.
Путь к источникам начинается высоко в горах и проложен ступеньками через ущелье. Where? It went down there. It crossed when I crossed. Oh, God. No, Mia. Where? It's from there. Holy shit. I'm gonna have a heart attack. Сейчас мы шли, и большая змея проскользнула прямо под ногами, и она испугалась, теперь идет, трясется. I almost stepped on it. You didn't. Almost. That's me who almost stepped on it, right? No. I think it was meant for me. Just a snake. And I feel like there's gonna be more. Don't worry. I thought I'm gonna fall down this cliff here on the side. Maybe it was a lizard. Уникальность этого места в том, что благодаря вулканической активности, происходящей где-то в недрах этих гор, из-под земли бьет горячий ручей и соединяется с прохладной горной рекой. Раньше тут были бассейны, в которых можно было расслабиться и пропарить кости в богатой минералами и обладающей целебными свойствами горячей вулканической воде. Но после большого тайфуна бассейны оказались уничтожены. Поэтому сейчас тут просто река, но в разных ее местах температура течения воды тоже разная и варьируется от прохладной до кипятка. А у основания реки есть небольшой водопад. Здесь из-под земли выходят горячие источники и соединяются с прохладной горной рекой. Поэтому в некоторых местах вода достаточно теплая, может быть градусов 30, а в некоторых местах прямо кипяток. Выше по дороге от поворота, ведущего к источникам, есть кафе с обзорной площадкой, где мы и встретили закат с чашечкой кофе. Помимо похода в горы, моя новая знакомая увлекается фридайвингом. Для тех, кто не знает, фридайвинг – это подводное плавание на задержке дыхания. Она знает много интересных, но в то же время не туристических мест вокруг, как для походов, так и для ныряния. И в другой день она позвала понырять меня среди подводных опорных колонн старого порта. Я много раз плавал среди коралловых рифов на Филиппинах, но плавать тут было действительно захватывающе и даже немножко страшновато. Моя знакомая рассказала, что охранники не разрешают тут нырять, а поэтому нам пришлось рискнуть и приплыть сюда со стороны, по пути иногда встречая морских ежей, морских звезд и морских черепах. Подводные опорные колонны старого порта величественно уходили вглубь, при этом являясь основанием для крепления к ним кораллов. А те, в свою очередь, привлекали разноцветных тропических коралловых рыбок. И пока моя новая знакомая практиковалась во фридайвинге, я как поплавок болтался у поверхности, разглядывая сверху подводный пейзаж. Всем спасибо за просмотр этого ролика. По традиции хочу попросить вас поддержать его лайком, комментарием и подпиской. Всем мира! Что ты ноешь? Иди сюда. Иди сюда, предательница. Ну...